Что делать, если заскрипели подъемные ворота? Я Игорь Беляцкий. Здесь мы говорим о воротах, дверях, изучаем, разбираемся. Причин для скрипа не так много. Во-первых, на конструкцию ворот, на направляющий могла попасть влага. И тут просто нужно подождать, пока все высохнет. Ну или самостоятельно убрать воду, протерев тряпкой. Если это не помогает, значит пора смазать все ролики и шарниры. Удобнее всего это делать аэрозольной смазкой для петель и шарниров наподобие этой. Если и после этого скрип не уходит, то скорее всего дело в геометрии. Нужно проверить все уровни и диагонали направляющих и полотна ворот. Но к последнему пункту лучше всего привлечь профильного специалиста, имеющего допуск и сертификат на ремонт и обслуживание подъемно-секционных ворот. Ворота нужно обслуживать хотя бы раз в год. Ну и напоследок, Игорь Беляцкий, компания Вратарь, с нами кайф!